Селите в гроб, я спать пришел. Все, считай, отрезано от мира со всех сторон. Кто в город поедет, через 90 легковая не проходит. Вода 50 сантиметров на трассе. А без только через гортов. На Росії прорвало вже четверту дамбу за два тижні. У міській адміністрації Приморського краю попередили, що вода прибуватиме ще протягом одного-двох днів. Рятувальники рекомендують евакуюватися, але кажуть, кожен вирішує сам. На вулиці Майській проводимо роботу по інформуванню населення про необхідності евакуації на пунктів на розміщення. Після вулиці Майської переїдемо на вулицю зароблення. Вода вже знесла кілька мостів на своєму шляху, і на цьому зупинятися, здається, не збирається. Якщо раніше окупанти намагалися своїм пояснити, що у проривах винні гризуни, то тепер ті намагаються у всьому звинуватити мігрантів або ж диверсантів. Проте місцевих вже просто дістав злочинний кремлівський режим. Ті вже майже готові брати вила до рук та йти на Москву. Час лістаю. у нас тоже угол в твоей комнате подтопило. Не знаю, там выше полов, не выше полов. Все домой не заходил. А так вон все. Обширные дали. Гараж тоже в воде у нас. Вон туда все там. Да. кавиш много вот они все хотят жить видишь они снизу все ползут ползут муравьи гукас они него задушат. уже <гум> <Шевелись>. на <гум> цыпочку <Возу> пойдут все чувствую стихию вода пошла в деревню Спочатку 26 липня дамбу прорвало у Челябінській області. 29-го – в окрузі Карелі. Там стався прорив дамби на Біломорсько-Балтійському каналі. 4 серпня через паводки у Буряті прорвало хонколойську дамбу. До того ж, кремлівський режим наказав не надавати потерпілам жодної копійки, адже всі гроші. Идут на вину против Украины. Они зашли в дом, потрогали вот так вот полы. А у вас полы сухие, но я уже пять дней качал воду. Мне позвонили вчера из администрации. Спросили, в самом доме есть вода? Я говорю, нету. Но у меня, говорю, дом стоит на бетонных плитах, которые начали трескаться. Подвал глубиной 3 метра. Как бы там и так высота уже. У меня Отдали даже. Вода. Да. У нас у всех потопленные приусадебные участки. А если стоит под полах вода, то значит разрушение фундамента это однозначно. Гниение венцов, потому что у нас деревянные дома, это однозначно. К нам приехала комиссия, буквально у меня они были вчера. Но так как они некомпетентны и они не имеют никаких корочек по строительству, по прорабству, по геодезии, никаких корочек они не имеют. Они зашли в дом, потрогали вот так вот полы, а у вас полы сухие, но я уже пять дней качал воду. Из них я посчитал, что я в день выкачиваю около 200 кубов воды. И я пять дней качаю по 10 часов, у меня три насоса включены. Но они потрогали полы, а у вас все хорошо. У вас, я их подвожу, смотрите, что у меня створилось в огороде, а нас это не касается. Мы ждали, мы надеялись, что ситуация не изменится. Но, к сожалению, все осталось как прежде. В домах, сырость, плесень, с огородов погиб весь урожай. И в связи с этим население, у населения возникает вопрос, чем последующий год кормить свои семьи. Цены, как известно, растут. Да, у нас начали принимать заявления о компенсации, но лишь той категории людей, кто имеет какие-либо льготы либо многодетные, либо инвалиды. Опять же, возникает вопрос у населения, остальные что, не люди? Пенсионеры, как вот было предложено, тоже не люди? Пострадали многие, можно сказать, все. Этому есть подтверждение. Сегодняшний сбор населения. Для записи этого видеообращения мы хотели бы обратить ваше внимание как губернатора области на наше нелегкое положение и все-таки включить наш поселок в режим ЧИС, несмотря на то, что во многих районах он уже отменяется. Просим от имени всех жителей не оставить нашу ситуацию без внимания и дать возможность получить людям компенсацию. Выделить средства для создания дренажной системы в поселке, так как ситуация повторяется. Дельники все пустые, лекарства хранить даже негде. Как да, первобытные, да. первобытные же. Да. При искусственном интеллекте, извините меня, сделали этот искусственный интеллект роботов доставить, чтобы мы никуда не дозвонились и не добрались, и ни на кого не пожаловали. Ели в нёпке. Ливневки, которые должны отводить воды. Там ливневки, в принципе, их нет, потому что, я еще раз повторю, вода шла по руслу речке. А вы зачем тогда приехали сюда, если мы вас задерживали? Езжайте, да. вы помните, А вот эта женщина что там рот открывала? Это же я что? Я не знаю. Что у Лощинина машина? Надо же, Лощинина. Как партии у нас машину прислали. Это они все организовали. Чиновник приехал к людям и сваливает сюда. Да? Вон. Вы его задерживаете. Азор! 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 Просто пройдите хотя бы водород поглядите. Пойдемте, пойдемте, конечно, пойдемте. Смотрите технику, все, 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 все смотрите. Не, не просто вот уровень воды, насколько поднялся. Здесь уровень воды достаточно стоял. Тем часом местная влада лишь разводит руками и вымагает скинуться на допомогу потерпелым от прорыва дамб, местному бизнесу и волонтерам. От лица общественной палаты Челябинской области, от себя лично, обращаюсь к деловым сообществам. И ко всем представителям бизнеса Южного Урала. И по-наслышке знаю, что многие из вас со всей душой отзываются на проблемы людей. Это тот случай, когда нам необходимо объединить все свои ресурсы и возможности, чтобы помочь пострадавшим людям. Им необходима любая Тим часом мешканці Ставропольського краю вже 10 років страждають через проблеми з водопостачанням, а численні звернення до різних інстанцій не дають результатів. Ці ось вийшли на акцію протесту. А чиновники у відповідь заявили, що проблема з водопостачанням почне вирішуватися. Ось ось найближчим часом. Але коли вода фактично з'явиться, поки що кажуть, важко сказати. Уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, наші герої ми стаї на лі. За что они боролись? У нас нет воды в столице Лысогорской, абсолютно, ни капли. Дают ее? Согласен. Ее просто нет. Раз, 40 раз в хотя бы искупаться. Про животных молчим, животных вообще уничтожили, нет животных. Мы пока что не требуем комфорт, но просто хотим, чтобы мы тоже, у нас была вода. Просто нормально. Давайте какой-то временний водовод, може бить можна пустіть. Да, как... Ось так до речі, мешканці Примор'я, які живуть у постійних злиднях, зустрічають сміттєвоз. Ці просто готові стояти на колінах, аби ця чудомашина приїжджала до них частіше. Богу моляться на мусор. <х efforts> Ось так одна. Що делать? Ждемо мусорку по 2-3 тижні, а то і по місяцю. номер телефона. <турган> там мусор. Там мусор. В везде у нас мусор. Вот, ребята тоже довольны. <соединяющие> так, еще раз номер машины. Вот. Спасибо вам, товариші, друзі. Тим часом мешканці БНР продовжують скаржитись на те, що до них прилітають отвіточки. Вони ниють, що їх регіон вже давно став сірою зоною. Місцеві кажуть, що вони вже просто давно нікому не потрібні. Страшно, боїмося дуже. Кожен день обстріли. Дрони літають, безпілотники. Як? Страшно на работу страшно ходить, и выходить даже в магазин сейчас страшно, потому что как уже как полетели беспилотники, нам допустим боимся даже съездить в магазин, и у нас как бы наши дома у нас нету ни подвалов ничего, и мы всегда прячемся в одном месте в коридоре, в центре квартиры, потому что ванная у нас находится вот она со стороны Украины, вот там не спрячешься. Сейчас и стало еще хуже. Еще хуже стало. Ночью очень громко. С утра просыпаешься тоже громко. И стреляют и с утра, и в обед, и вечером, и когда, когда им захочется. К нашим мы привыкли. Мы под них засыпаем. Страшно. Все боимся. А что делать? А из дома не хочется уезжать. Куди ми поїдемо? А кому ми нужны, взагалі? Как-то так? Я навіть не знаю. Уже, как говорять, не можна привикати. А ми, мабуть, привикаємо. Ми, мабуть, вже звикли. Да, пугаєшся, буваєш, уже не пугаєшся. Привик. Ко всьому привыкаєш. Друзі, на цьому все. Обов'язково пишіть ваш коментар. Для мене це дуже важливо. І чекайте на наступний випуск.